придет тот, который ну, э -э жестко будет править. Ну, жестко в плане типа строго типа да? да в плане ну как это карта юриспруденции в том числе ну по справедливости а ну, ну, есть, ну поняли да что уже такой лафы не будет в том то, плане. Кстати, не будут да уже скоро? Да, да да что такой лафы уже все вот лафа заканчивается еще чуть-чуть лафа закончится Ну, давайте так, оці зміни це результат тиску е, Америки і Європи? Ну тут ще по дету марку, ж, хто теж розумієте, скель. Це що? ж собі зробити. Картинку купити сину хату, так, типу досі. Давайте, мені цікаво, це тиск чи це наші на випередження спрацювали? От бачите, ми все зробили, це ж нас спосіб. Це тиск со сторони состав. На нашу власть. Ну, если мы говорим да, да, тут в плане, видите, финансов, помощи, возможно, да. Угу. Мы не будем вам там давать что-то. Пока вы не, не сделаете то-то. Ну, то, что это связано с миром, да, вот смотрите, карт. ну, то есть тут четко прямо, да. Четко. Ну, давайте так. Это же можно работать по хитрости, эти изменения, чтобы чтоб карты не как чтобы чтобы на это дальше работал это mm -hmm. реально такие изменения которые серьезные просто это просто перетасовка просто, ну, это да реально серьезные смены вот те которые кадровые смены mm -hmm. в Украине это реально серьезные кадровые смены не они говорят не non, да. видите почему ну не все потому что опять же сейчас то что я вам только что Дима говорила да. кто то будет пытаться по знакомству Опять же, видите, по договоренности, прямо четко, по договоренности, урвать себе что-то. Да. Но это уже, понимаете, это уже не везде так будет. Это уже, смотрите, если там сколько их там, шесть, допустим, я не знаю, сколько их там поменяли, но просто слово шесть то э, все-таки есть надежда, что один или два придет, ну, который не такой, да? Или же все равно на это место будет приходить не такой? А давайте так, ждали, там, да, вот эти изменения будут ждали, чтобы не каждого продавляться, там, как мы продавимся, но эти изменения в общей массе будут дальше? Да, эти изменения будут продавлены, но хорошими для Украины, замена министра. Ну, не, не, первая карта, ну, не, ну, то же самое, что я вам говорила, не. Где-то да. Опять же, вот то же самое. Один может быть да. Угу. Там или несколько. Но смотрите, мы к тому идем, что постепенно. Постепенно мы будем... Процесс не быстрый, к сожалению. Но постепенно мы придем к тому, что у нас будут квалифицированные кадры. Угу. Ну дай бог. И раньше я, об этом говорили. Это я думаю, к сожалению, что его... пусть этот не быстрый, к сожалению. Тут у нас же, видите, сколько лет на этом... Все шервались куда? Э, в государственные структуры. Ну, а да? Раньше. Чтобы таким образом э, деньги, легкие деньги. Э, друзья, ставим лайк. поставьте лайк. Пані Олена, до глядачі, що Дмитро Кулєва, чим не угодив? Бо його якось так люди любили, у нього хороший було, знаєте, таке так. позитивний вайб від нього, йшов, людям він подобався. Чим що Дмитро Кулєва не угазив. Ну его уже, смотрите, его уже давненько пытались угу. на ну, определенный период времени как бы сдвинуть с этой позиции кому-то э, он не шел на чьи то условия. Э, он не ш... это то, что касается внутри Украины. Угу. Ну то есть э, вот так э, вот так правильно. Ось вот так треба, а не так, тут некий конфлікт был. І mm -hmm. этот конфлікт все время как бы усиливался. О, Боже мій. Дуже добре. А давайте спитаємо тоді по, про Кудрицького, керівника Укренерго, Володимира Кудрицького, питають, і глядачі пишуть: чи в тему взагалі були його міняти зараз? Тому що опалювальний сезон буквально через місяць, 15 жовтня, через місяць. Тобто все готується, все знаєте, все пашуть, крутиться, печеться. Чому звільнили? І чи на руку це в Україні? Нам з вами, звичайним, перехожим. Дріцкого було в тему міняти. Керівника Укренерго. Керівник Укренерго. В тему было мінять. Ой, ну тут тоже, понимаете? В принципі, так. Да. Потому что тут тоже тут везде денежные карты. Таке враження, що звільняють, щоб не розбиратися в їхніх махінаціях, да? Угу. Типа звільняють. А давайте спитаємо, серед цих людей, що звільнять, звільнили, вони тішують з України. кто знаете, знает, эти байкинси измыла и, и нема же никого. А, да, б, б, будут пытаться. Вот эти, которые уволили, они будут пытаться. Будут бежать в Украину. Будут уезжать в Украину. Буду, да. Трудно это, ну, то есть, ну, тут есть каналы, тут есть. Ну да, есть, Я так, думаю, так. Что Да. Я думаю, що всі все знають, і ці шляхи натоптані, як то кажуть. Е, друзі, ставимо лайк. А ну, пані Олена, подивіться, люди пишуть про що зміни, ми говоримо про зміни, а зміни будуть тоді, коли повернуться Збройні Сили України з фронту. Давайте подивимося. Uh -huh. тому що ми коли саме робили розклад, і там були карти інакше. Вони сказали, що їм буде не до цього, тобто якась друга буде ситуація. От на сьогоднішній день, е, військові, які повернуться з фронту, вони і наведуть порядок. Вот этого они и боятся, понимаете? Они сейчас. Смотрите, что, что пытается делать Верховная Рада. Да. Она будет пытаться делать, чтобы. Ну, чтобы этого не было. Значит, что? Значит, не допускать военных. Обмежить, да? Да, путем, что надо, что у них там могут быть какие-то проблемы, то есть находить пути, знаете, э, только не дай Бог, чтобы не допустить любые пути угу. изобретать, все, чтобы не допустить их да, для да. них. Они понимают, что для них это десант мечей. Конец. Ну, я... Да, Но але... это не в прямом смысле, поняли, десятка мечей, уход в мир иной. А конец, ну все, конец, десятка это окончание, да? Ну вы ж знаете, окончание что будь, это что масса заходит, их швидко можно перекупить, переробить, и... ну вы ж знаете. Да, вы... это тоже, смотрите, они же манипулируют этим. Да, это же деньги, Люди... Ну вы что, это после войны. Сил нема, ПТСР, ну, не справедливість. Всі такі. Ну не всі у нас такі Ну я надіюсь, тільки на краще вірю в наших військових і тому донатьте на збройні сили, тому що кожен ваш донат рятує чиє життя, а врятувати життя. Мені здається, що це якось так прям похвально, круто. Пані Олена, рухаємося далі. Все таки питають: чому штати ну не наведуть, ну так смішно звучить, не наведуть порядок в Україні. Ну от вони ж гроші дають, ми це розуміємо. Гроші не завжди йдуть правильно. Ми теж це якось більш менш розуміємо. Чому вони не наведуть Чи Це неможливо. Чому? Тут смотрите, они как бы это делали, если так по первым трем картам, они это делали, какой длительный процесс, они это делают. Да. Потом в бабах, введение в обман, очень запутанная ситуация. И э, тяжело разобрать. То есть где-то они понимают, а где-то так хитро построены схемы, что не понимают. А с другой стороны... Есть, вот мы говорим, что коррупция в Украине, но там же тоже есть коррупция, понимаете? Однозначно. Только она там очень скрыта, и это как-то поняли, оно как-то где-то перекликается. Только мы ну, этого ну... не должны знать, потому что часть тех денег, допустим, которые нам давались, остались по у них, да? Да, они остались у них. Но очислятся они у нас. Да, да, да. Понимаете, то о що ми будемо говорити? Як же вийти на самих себе? Получається да. США? Ну так да, да. получається ні нула ну, дуже цікава стаття. От пам'ятаєте скандали з Хантером Байденом, мото і mm -hmm. взагалі і говорили, якось і, і Приянуковичі там йому якось робив кампанію. А, такий піарнік, страшний страшні речі. Придумав, вони сказали, що такі гроші, як в Україні чи в Росії, вони могли заробити. Ну, отримати. Легально в Америці це нереально. Ти маєш скрізь ховати. Ну, і зрозуміло, тут для Не. них була як дойна корова. І давайте так. А може, оця система корупційна кубрацтват, рука руку миє, може вона і в Америці корисна? Ой, вигідна? Це система корисна, В плані фінансової біології. Да. Корисна. Ну, да. Это было, и это и есть. Видите, вот то, что вы а сказали, есть. Дима, это было. Шестерка кубков. Это есть сейчас. Это такая мутняк такой, поняли? Да. Это такая, такой ведь мутняк финансовый. Конечно, им это выгодно. Во, ну дальше. Ну о чем дальше говорить? Конечно. Вот так вот, друзья. Ну і з Кремлем тут теж сотрудничество у них йде. Видите? На б ні? Де можна заробити, зробити? Де можна заробити, там вони давно є, і це зрозуміло. Хочеться, щоб наші, наші люди жили здорово, ніхто не помирав і наше населення їм не зава. Мало робити їхні плани, розумієте, щоб це все таки було нам на користь. Друзі, ставимо лайк, а давайте попитаємося. Ось пише, Оля Дешьова пише: сьогодні нас ще лопили по новоросійську, по що там за втрати Тому що якось так в телеграм-каналах мало такої інформації, не зрозуміло. Удари по новоросійську Перше, вони, я думаю, будуть ще. Ми спитаємо, але які наслідки <по -наморосійську> оцієї нічної атаки? по новоросійську О, там жертвы, которые скрываются. Да? Ну, естественно, да, там есть жертвы. Mm -hmm. Информация закрыта, видите? Mm -hmm. Манипулировать информацией, закрывать будут информацию. Там хорошо попало. Хорошо попало. Ну, понятно, скажу, что все сбили. Знаете, там что-то очень хорошо прилетело. Это еще не конец. О, это еще не конец. Давайте там. Чи правда, що туди реально перевезли весь Чорноморський флот Росії? Ну, ні, вони ж ще його куди-то далі переносили. Типа нижче туди, там, де а туди, так? Да? Е, uh, куди-то. Ну, але там це великий порт. Я думаю, що вони базують. А почуємо ми якісь такі реально серйозні вибухи, серйозні руйнування саме на російську? Будуть серйозні руйнування портової системи на новоросійській. Будут. Будут. Тут, тут все вместе, поняли, как там... Ну. Mm. Видимо, все, что связано, там, видимо, НПЗ тоже есть. Ну, в общем, вот это все, что... Да, там есть. С ресурсами связано. Ну, короче, тут... Іх є аут, понимаєте, у них. І... <п 'ят> на там чекає погане. Друзі, я вас перше кажу: Ні... ніхто не вічаємося, не впадаємо в вічай, віримо в Збройні Сили, донатимо. Але от люди пишуть, що на Москву прилітало. Я вас питаю так: карто. чи знайдуть наші люди, наші, не знаю, хто це, майстри, лазеїчки на Москву? Бо там кажуть, су суцільні кільця ППО. Ракети і дрони? Так. Да. Какие-то огромные будут лететь на Москву. У меня есть впечатление, что можно все. После да, того, да. как Путина не ну, азартовали в Монголии. Будут лететь. Ну, будут лететь. Угу. А лазейку найдут, получается, что ответ найдут. Да, да там я бы вам хотела хочу сказать, что уж у них там с собой с ПВО. Они сколько верещат. Ну, да. Что да. на самом деле с ПВО Москвы. Что на самом деле с ПВО Москвы. Мало ее там уже сейчас. Мало, по Да. Манипуляция, поняли? Это они кричат, что мак вот посреди не видите? Что да. защита у них там достаточная, что там Москва защищает. защищает, защищает. Они боятся. Да. Вот почему, смотрите, они сейчас, они, они же вот сейчас давят. Да. Они сейчас, я там не знаю пытаются сделать так, что... Вот недавно же прилетела по НПЗ Москвы, вот буквально день назад, в Московской угу. области. Буквально да. был прилет. И заметьте, что длительного периода мы не били по Москве, собственно, да, да, по да. Московской. А вот это опять начали. То есть тут тоже стояли, видите, ограничения у нас, для нас стояли. да. А, а Они зараз будуть вопить, видите, вопить, щоб не били по хоча б по Москве і Санкт-Петербургу, і давайте щось вирішити ЗСУ в Москве Москві буде. Лазить. Але я вас на останок спитати таке: ну, Україна ж в будь-якому випадку не може дослухатися всього, що кажуть західні партнери. А якщо раз Україна зробить не те, що покаже Америка? уничтожить не то, что нужно им. Какие будут последствия для Украины? Как Россия, как Америка поведет себя? Как на сегодняшний момент, если Украина будет переходить красные линии США? Да, ты а что Америка поставила, потому что мы не понимаем, США, США. Да, ограничения да, да. США. Как на это будет реагировать сама США? Так. Ну, понимаете, как оно-то, как бы, недовольство у них, понятно, будет, но а, оно есть сейчас. Но у них выборы, понимаете? А -а -а. И где-то им очень играет это на руку. Угу. Ну, то есть, понимаете, что, ну, типа, они не видят этого. Ну, не Я видят разумею. они. Не видят этого. То Стоп, есть тут то... тоже некое, некое такое в уличие, что ли, с их стороны. Ну, то есть выходит, что они, то есть через так выборы они не сильно реагируют. Давайте так. Да, вот я хочу спросить, а если бы не выборы в США? Да. А если бы не было выборов в США, они бы сильно реагировали, потому что Украина переходит в Ну да. Смотрите, да. Тогда да, прямо жестко запрет. Вот прямо жестко, видите, запрет повешен, mm -hmm. все повешенный, да, жестко. А так тут выпадает жрица, луна, то есть так, ну, вроде так, как. А давайте тоді на останок, наші, нашим вдасться скористатися оцим, знаєте, коридором выборов, чтобы под під цей шумок Значит, они вы можете можете ничего активно нам сказать, но мы сделали то, что мы хотели, их не Ну а кто? А как вы думаете, колесо уже запущено? Ну почему оно? Ж, видите, все. Почему они пошли? Почему они... Ну, ну да, не можно. И... да, будем бить. И вот почему, видите, у них паника и страх, они-то это понимают. Вот кремлевская власть, они это понимают, им надо м -м, срочно как бы все вернуть на круги своя. А у -у -у -у. каким образом вернуть на круги своя? Они привыкли, да? Чуть что сразу тявканье и нытье остановите остановить Украину, Остановите да. Украину. И Украину да. всегда останавливали. Угу. Ну и помните все. аппарат, который был в том году, не в этом году, а в том, когда они нервно смотрели на небо? Помните все, когда да. Украина сказала, что будут садиться беспилотники на Красной площади? Ну было же такое, да, да. было и прекрасно, и тренировались и могли и должны были. Но запретили. Вот такая, друзья, ставьте лайк, але мое испытать. То, что же такое будет 5 листопада? Поменяется все? Резко заборолись в сайте, что там будет? После 5 листа да, после выборов в США, резко украинские... Во-первых, тут еще непонятно, что с выборами до сих пор непонятно. Mm -hmm. А Во-вторых, как оно будет. Во-вторых, они карты показаны, что они будут выходить, отходить. Но не, не сразу с Украины, видите, уход с Украины. Mm -hmm. Не сразу, а как-то с нескольких направлений они будут. Ну, то есть они будут уходить. Да, ну, как тенденция будет лучше в сторону меняться после выбора. карты. Тенденция для Украины после выборов в США. Сделаться для Украины после выборов в США будет лучше. Да, что там? Будет в лучшую сторону. Вот почему-то после. Еще непонятно. Понятно, непонятно. Что с этими выборами, но все равно ситуация будет в лучшую сторону. Ну, дай бог. Я верю только в краще. Вы же знаете, у меня есть оптимизм. Окей. То в краще сторону, да? Да, в лучшую Окей. сторону. Не запреты, нет. Уже что-то произойдет, то что уже не до запрета. Окей, друзі, дякую, що були з нами. Ставте лайк цим прекрасному ефіру. Підпишіться на канал Олени Бюн, на мій канал Пастирів Онлайн, і донатьте на Збройні Сили. Це ви рятуєте життя нашим військовим. Пані Олена, дуже дякую вам. До зустрічі до побачення.